Добрый день, дорогие мои. Любуюсь красотой, которую нам дарит зима. И это просто невероятные творения. Все эти кристаллы, все это блестящий снег. Удивительные, ну просто удивительные какие-то мохнатые штучки. Прекрасно, замечательно все это исследовать. Но мы с вами исследуем вопрос старчества на примере архимандрита Иоанникия. И сегодня третья беседа с ним, то есть часть большой беседы, третья часть большой беседы, которую мы с ним провели. И она о том, как он приехал в Ивановскую область. Давайте вы послушаете, что он рассказывает, а потом я прокомментирую, какая же часть этого рассказа и какое же свойство, в котором в этом рассказе высказанное отцом Иоанном, тогда приехал сюда отец Иоанн, чтобы нам обратить на это внимание. Итак, смотрите. Да. Ну, они такие все были. Ой, царство всем небесное. И тут вот Василий был послушником тут в Лавре, он приезжал. А я подменял как раз на центральной проходной, то Лаврской. Пока тот пошел покушать, я как-то оказался тут. А он приехал. Что ты, говорит, тут это? В епархии он называет Ивановскую-то. Надо. И священники, и диаконы. Поехали, говорит, со мной. А он уже был рукоположен диаконом. Угу. Здесь, в Ивановской, да? Да. А был недавно тут. Угу. Ну, тогда всего-то храмов 10, наверное, на всю епархию было. Нет, говорю, я не поеду никуда. Я решил быть послушником. И отказал. И прихожу, говорю, старцу. Вот так, я отказался. А он слышит, что это благословение. Немедленно, говорит, езжай. Ты куда больше ему поедет? Немедленно, говорит. До 9 часов вечера, зимнее время. И он еще мне строже. Немедленно собирайся и езжай. Это татарский корпус. Приехали сдавать экзамены, заочники. Спрашиваю, кто с Ивановской епархии? Да вот тут был один, куда-то вышел. Я на второй этаж поднялся. Спрашиваю, кто с Ивановской епархии? И там говорят, был тут один. А что тут? Нет его. Только тут переговорил, как снизу кричат. Кто спрашивал с Ивановской епархии? Я спустился вниз. Говорю, я спрашиваю. Он говорит, сейчас через 15 минут как раз успеешь, электричка идет. Да, Ярославский вокзал. И тут же как раз к поезду. На Кинешму. На Кинешму, да. Я в 6 часов приехал. Не знаю, куда я еду. Я думал, что это куда-то в Сибирь. И не знал, где Кинешма это. А потом уже узнал, что это недалеко. В 6 часов я приехал утра. Стучусь. Дверь позвонил. Вышла дежурная. Я говорю, с Лавры приехал вот по послушанию сюда.
Я сейчас, говорит, владыке скажу. Через 2 минуты выходишь. Сейчас владыка вас примет, заходите. Я в ту биографию написал. Она говорит, слава Богу, оттуда не знал, где взять в ту сторону священника-то. Расспросила, значит, все рассказала ей. И вот таким путем-то я и попал сюда. А я подготовлен уже был. Уже несколько лет в лавре. Часы читал. Правила братьев читал. Дикция у меня была хорошая, голос был хороший. Но здесь-то не пустыню встретил. Народ-то как встретил? Да приходили по праздникам. Молиться-то. Священник-то тут был. Да, уже изношенный, старый-то. Да и он бы еще бы то и был бы. Может быть, и долго, да. Несчастный случай тут произошел в храме. Икона на него упала. Повредила его. Ну, вот это уж перебил. Как ее называть? Вот тут. Вот это вот. Коленную чашку. Нет. Выше. Бедро. Да, бедро. Перебил. Там шейка. Бедра вот здесь. Да, да, вот где-то там. Да, это трудно заживает. Вот. И он почил. Я 4 службы прослужил с ним. В храм был опахан. Одна лампочка горела на весь храм. На проволоке было подтянут шнурок этот. Шел через реку сюда 2 километра, туда в Зуберихе. Лампочка эта. Да. Ну какой он свет. Ну да. Одна на углу, одна на углу моей кельи, на крыльце. То есть все с нуля начал. Ревновали, не давали мне. Мы тут хозяева. Вы так вы. Так Председатели-то эти, да? да нет, местные. Местные. Князьковские, мыцкие. В основном. Ну да, московский явился тут. Да. Ну и пошел по требам. 17 лет. По требам ходил. Он и запущено все тут. Некрещенные. И крестил, отпевал, и венчал, и все такое. Ну, а теперь вот есть что есть. Ну, теперь тут обитель натуральная, как мечтал. На самом деле, Да как вот, думал кстати, о монастыре, так и сделал я монастырь. ведь хотел. Да. Нет. Я- Хотел уходить отсюда. Старцу говорю, 2 года побыл, хватит, говорю. Вот я там где-то буду приносить пользу, а тут что я? Никуда оттуда. Это место старинное, намоленное, я говорю. Никуда оттуда. Я говорю, там одни камни, там ничего нет, говорю. С колокольни крест упал, половина отгнила, упала. Этот купол был на бикрень.
центральный. Крыша в дырках была. Купол тоже в дырках. Еще старинное уральское железо. А он мне здорово, чтоб там город был. Думаю, какой город? Старец сказал, город был. Да. Старец. Вон там у меня фотография снимут. Старца это. Ну вот, вы посмотрели рассказ о том, как получается 37-летний, ну уже не молодой человек, да, получается, прожив 5 лет в Лавре, побыв у попечителем у старцев, служителем на службах братских и все такое, получает неожиданное благословление ехать в Ивановскую епархию. Его пригласил какой-то Василий. Вот. Он так услышал, пошел к батюшке, говорит: вот такое предложение, но я не хочу. А батюшка говорит: о, езжай, езжай. Это опять удивительным образом совпадает со мной. Я ведь тоже был светский человек, когда получил благословение от патриарха на священничество, даже не предполагал, что что-то тут такое ко мне может быть применено, потому что у меня была неплохая карьера, я работал в московском правительстве, и, в общем-то, у меня все так как бы не очень плохо складывалось. Но вдруг патриарх просто благословляя говорит: а, так ты русский, ну иди в священники. Я старцу говорю, что вот так, и он меня за шкирку берет и отправляет в священники. Ну абсолютно похоже, вот абсолютно похожая ситуация с отцом Ионаникием. Может быть, он в более сложной оказался ситуации, потому что в 79 году здесь, конечно, вообще как выживать, если тут идет антицерковная, антирелигиозная деятельность, вовсю работают вот эти атеистические организации, и, конечно, и вот он приезжает, и с чем встречается? А вот с этим неприятием. Как народ, который здесь еще остался верующий, а остались уже тут только самые верные, которые, несмотря на всю советскую власть, несмотря на все, что происходит, остались и ходят в церковь, и они, видите, как он говорит, они ревнуют, что ты московский, ты какой-то не свой. И в это же время то же самое он получает от светских правителей, от государственных и тех, кто окружает. Конечно, никакой помощи, никакого попечения. И что он делает? Он идет на требы. То есть он по домам выполняет отпевания, крещения, причащения. Чаще всего это тайно делается, потому что тех, кто это вдруг захотел сделать, могут и из партии изгнать, могут, значит, и, ну, в общем, каких-то должностей лишить и все остальное. Поэтому это такая, можно сказать, подпольная деятельность ведется. И это 17 лет. Но мы что слышим? Мы слышим, что через 2 года, как он сюда приехал, он вернулся к старцу и говорит: ну все, хватит, чего я там 2 года побыл, что я там в пустыне-то чего-то делаю. А старец ему говорит: нет, служи дальше, город там будет. Город там будет. Сам отец Ионаникий смеется, что как в Чихачево город будет, как там это. Вот. Но мы теперь-то видим, что, ну, конечно, город не город, но люди проживают, есть хозяйство, есть возможность как-то что-то, как-то кормиться, вот, и работать, и что-то они здесь делают. И это неожиданно для него самого. То есть вот прямо в разговоре чувствует, что, конечно, старец опять его благословил на то, что он
не знал, что можно делать и нужно это делать. Но он сделал. Сделал. И что? Какое свойство мы увидели? Смирение. Вот уверенности в том, что старец прав. Что духовник, если тебе сказал, то надо это сделать. И я опять могу сказать, что я с ним в этом похож, потому что я точно так же жил. Вот батюшка скажет, хочешь, не хочешь, но лучше сделать или оставить какое-то дело, которое он не благословил. Но чаще всего он всегда поддерживал то, что я хочу. А что, мы занимались реабилитацией наркоманов, реабилитацией детей после рака крови. Там. Ну, вот все мои темы только этому были посвящены. Мы-то, конечно, и не строили ничего, и не делали ничего. Но почему отцу Ионикию вот такое было благословление строить такую большую обитель, и он это сделал, я тоже понимаю. Потому что такие обители, можно так сказать, полусветского характера, занимающиеся реабилитацией, нужны. Поначалу же ведь думала, что у нас будут монастыри все этим заниматься. А при монастырях, может быть, какие-то богадельни будут созданы. И поначалу как бы и было, но сейчас ни один монастырь этим практически не занимается. То есть туда уже есть прямо конкретные положения, попасть ты можешь только с паспортом. Ну, в общем, очень большие трудности попасть в монастырь теперь бесприютному человеку. И тем более очень большие трудности там остаться и выжить. А уж то, чтобы вот таким потоком, значит, людей за один раз, там, отчитки какие-то им, какие-то слова им сказать, потому что они способны только на один раз приехать, а это практически вообще нет. Ну, вот был один отец Герман Чесноков, еще отчитками такими занимался. Отец Сергий занимался, но я вас... Ладно, не буду комментировать, я уже об этом сказал. И поэтому здесь мы видим, можно так сказать, смирение высшего порядка. Когда он всю свою жизнь и всю, может быть, предполагаемую карьеру, которую думал, что у него в Лавре произойдет, он там останется, он там будет в дальнейшем и тоже с Химадридом, и будет, наверное, как Кирилл там или как батюшка Наум принимать людей, он же на это способен был. У него не получалось по благословению старца, но у него вышло по его деятельности. И ему в этом помогла как Пресвятая Богородица. Кстати, вы просите фотографии образа, который там появился на покров. Ну, вот эта фотография. Не очень, правда, качественная, но какую прислали. Вот она была, и все говорят, еще и свет был, и светилось все это. Так вот, у него получилось. И в следующих беседах мы с вами будем разговаривать на эту тему. А как же вот после принятия послушания и согласия с тем, что старец сказал «живи и делай», у него начинает вот это все развиваться и приходит вот к тому, что сейчас есть. Так что приходите на следующие беседы, будем дальше разбираться. А сейчас радости вам, здоровья, аминь.